Heavy Metal. Хочу показать вам сегодня, как убрать скрип дворников. Это, в принципе, не обязательно должна быть машина Deo Nexia или там любая, в общем, машина. Значит, причины две. Это неправильно расположены сами дворники по отношению к стеклу. То есть, видите, вот этот дворник еще более-менее стоит правильно. А вот этот вот первый наклонен как бы сюда. Получается, он должен стоять вот так, а стоит вот так, видите? Исправляется это очень просто. Просто тупо подгибается вот эта вот железка. Вот так. Плоскогубцами. Или даже руками. Можно ее подогнуть. Дворник становится ровно. И получается вторая причина — это ослабление вот этой вот пружины. Пружина, она ослабляется. Значит, исправить это можно тоже. Вот на данном автомобиле можно исправить, подогнув вот это крепление. То есть тут есть как бы ход. Сюда вот подтягиваем, и следовательно прижимается дворники лучше. Вот. Еще это исправить можно другим образом. Это можно будет подогнуть вот эту вот пластину. Как бы вот сюда наверх, вот так даже руками, раз. И пружина, получается, уже сильнее давит. Подгибаем. Гибаем эту немножко. Вот. О, эту подогнул, и дворник ровно встал. В принципе. Ну, можно еще сюда чуть-чуть. Опа. Пожалуйста. Дворники стоят ровно. И гребсти они будут тоже ровно. Сейчас продемонстрирую. Зажигание. Вот, никаких скрипов. Все сгребает. Все четко. Спасибо за внимание. Пользуйтесь советом.